Рыба моей мечты. Мороз, полярная ночь, костер и рыбалка на фьорде. Северная зима без фильтров. Дима, а ну-ка, жги. Хороша. Хорош. Сосиска жарко. Привет, друзья! С вами Вика и Дима. Сегодня едем на фьорд попробовать поймать рыбку в Норвегии за полярным кругом. Ну что, друзья, пришли мы на рыбалочку. Дима мне повесил такую рыбку. Посмотрите, с каким видом сегодня у нас рыбалка. Сколько снега. Там луна. Красота. Я тут первая иду. Хи-хи. Давно тут никого не было. Водичка прозрачная. Ну что, попробуем закинуть. Прохладненько. Вон. Главный рыбак уже на пирсике. Снега куча. Холодно. Но мы не ищем легких путей. Светового дня у нас уже очень мало. Но мы все равно решили попробовать. Поздоровайтесь с начальником рыбалки, пока начальник еще не замерз. Да. Ну что, будем пробовать. Друзья, у нас первая поклевка. Кто-то не сильно большой. Ну не. О. Сход. Нет, не сход. Да, сход. Или же пошла на нас. Пока непонятно. Дима уже ловит. Такая красота. Да, маленькая какая-то. Ну, вначале почему-то она билась получше. Это пикша. Ну, такая еще, как для пикши с берега. Пойдет. Потяжка. Ну, у меня тут 83 кофты, как бы. Не обязательно. У нас опять какой-то большой гигант. Грамм 100. И это у нас опять пикша. Но какая-то она более длинная. Может, это не пикша? Нет, это не пикша. А кто это? Бля, кто знает, кто это? Что, у тебя поклевка? Как красиво такая луна. Ой. Кто-то неплохой. Да? Может, ты дельфина словил? Да, ну, да. Мы, кстати, тут пришли, тут был след тюленя. Вот он сзади, то не мы ходили, а тут тюленчик. Не, это не треска. А что, сайда? О, нет, треска же она. Нет, треска, да. Хорошенькая. Хороша.
хорошенькую снежную трясочку. А, ты на вот это на мою. Замерзшие, голодные. Но мы с дровами. Что ли? Не, у меня еще один какой-то был. Тянет он рыбу, кричит. Тебе помогать? Так. Да не, я возьму. Ой-ой-ой-ой. Аккуратно. Стой. Нет. Погоди. Хобана. Вот он. Аккуратно, чтобы не разорвало тебе. Ну, давай, стой. Только держи крепко. Ура! Рыба! Рыба моей мечты! В окно! Ничего, пятятку белую запачкала, меня рыба обоссала. Ну ничего, не пятятка. Но все равно. Мы это простим. Смотрите, какая хорошенькая. Ну все. Такая тяжеленькая была. Я ее тянула, сама вытянула. Молодец. Конечно, У Димы была пробежка. классно. Ничего. Обкаканная, но счастливая. Да. О, так. Да будет вонять вся одежда. Ой, костерчик горит. Чаек наливается. Ой, прям сюда дым пошел. Я сейчас трохи занят. Как для дули. Рыбу словить. Колосо. Разбирайте. Так можно сюда. Да, можно сюда. Стол давай. У нас тут одни столы. Жарим снег. Ой, хорошенькая рыбалка сегодня. Сейчас сколько? Час дня, без 3 минут. Смотрите, как уже начинает сереть, темнеть. А мы решили пожарить сосисочки. Сейчас примерно -7. Классно. Жизнь в Норвегии. Я словила треску хауфенькую. И Дима словил тоже хауфенькую треску. Так что будем кушать, потом приедем домой, пожарим рыбку. Вот так. Оставайтесь с нами. Погнали. Так сгорят, да, лучше. Вот такая сосиска жарка. А мне какую?
Ну, выбирай, какая тебе подобается. хорошенькую сажаю, что лопнуть. Выбирай, какая тебе нравится. Вот есть лопнувшие. Давай, Будешь? Можно две? Что за Ай, горячая. Две тебе будет удобно есть? Не-не-не. Можно, выбирай любую. Там же еще по булке должны быть. С вот такими видами. На закате солнца, которого не было. Ну что, всем смачного. Да, спасибо, взаимно. Теперь я бегу к Диме. Шмык. Да не этот, не высоко. Ух. У нас Олег, одна банда. Приветики. он с рыбой стоит. Да, вон еще пару штук Еще есть. пару штук. Пикша, да, пикша вот. Пикша. Ой, Опа. красота. И вот еще 3 листочка. Ух, пошла рыбка тут. У Димы тоже, по-моему, что есть. Дима, а ну-ка, жги. А, да, видно. Хорошая. А ну, Ух ты, губа тонкая. Что-то крякнуло. Какой Губы. Пожалуйста. Нормально. А ну-ка покажись на камеру. О, Ночная треска. ночная рыбалка, ночная треска. дневная как бы. Сколько сейчас? Часа 2? Нормально. Хорошо. Ну, этот Рыбка пошла, да? как бы проклевала чуть-чуть. Вечерний Аушфьорд. Мгм. Уже на улице темно. Дима там еще ловит рыбку. Еще пару прыжков, говорят, и будем закругляться и ехать назад. Смотрите, как снежок блестит. В жизни, конечно, оно поярче, но тоже очень красиво. Хороший у нас мороз. Я уже греюсь возле костра. Так что, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь с друзьями. Нам очень приятно. И до скорых встреч. Лося в кадр. Я не буду выбирать. А? Выбегать не будешь? Лучше не выбегай, ты у нас водитель.